Программа «Тема дня» на украинском радио Днепро. Вітаємо усіх, хто зараз слухає українське радіо UA Дніпро». В ефірі програма тема дня в студії працює ведуча Світлана Огнівенко. 17 листопада Верховна Рада не підтримала постанову про скасування карантину вихідного дня. Проєкт постанови номер 4381 за скасування карантину вихідного дня підтримали 149 народних депутатів із 226 необхідних. Підприємці Дніпра негативно сприйняли це рішення і заявили про. Продовження акції протесту про це повідомляє сайт Суспільне Медіа. Чому підприємці Дніпра проти рішення уряду, які наслідки може мати така поведінка і чи є вона правомірною? Сьогодні це ми обговоримо у нашій темі дня. Гість нашої студії, ресторатор Олександр Купрієнко. Вітаємо вас. Доброго дня. Ми в прямому ефірі. Наш телефон 096 447 13 03. Тож, шановні радіослухачі, долучайтеся до розмови, телефонуйте або пишіть нам на Viber. Повторюю.

Отже, нагадаю, 11 листопада в країні запровадили карантин вихідного дня. Однак бізнес прийняв це рішення вкрай негативно, розпочавши акції протесту, зокрема, перекриттям автомобільних доріг. Позиція місцевої влади неоднозначна. В багатьох регіонах влада відкрито виступила проти карантину вихідного дня. Зокрема, збунтувалися Дніпро, Львів, Черкаси, Тернопіль та інші міста України. А в Харкові, Запоріжжі, Черкасах та Кременчузі люди вийшли на акції протесту протесту. Яка ситуація була у Дніпрі, слухаємо у сюжеті Суспільного. На Дніпропетровщині за вихідні 14 та 15 листопада поліцейські виписали 398 штрафів, говорить речниця нацполіції в області Ганна Старчевська. Розмір стягнень за порушення карантину вихідного дня від 17 до 34 тисяч гривень. Співзасновник одного з ресторанів міста, який не зачинився на вихідні, Дмитро Хозін говорить, спільно з іншими рестораторами Дніпра вирішили працювати усупереч карантину вихідного дня, бо це обмеження права працювати. Якщо поліція разом із депроспоживслужбу штрафуватиме, то каже, судитимуться. на даний момент. У нас і городська влада заявила що вони підтримують протистояння якби і не підтримують карантин вихідного дня. Ми до останнього не знали відкриватися, не відкриватися, але смотря на общий настрой и в целом на экономическую ситуацию, мы понимаем, что для того, чтобы выжить далее, бизнесу нужно все-таки открываться, потому что иначе это будет порча продуктов, и это будет очень огромные потери, ну а люди уже не готовы сейчас сидеть без зарплат там, или же терпеть убытки. Випити каву після робочої зустрічі до ресторану прийшов Олександр. Говорить проти карантину вихідного дня, тому підтримує ресторану, який постійно ходить. Спокійно тут приходжу, обідаю. Я не бачу тут якоїсь проблеми. Бачу, що там, коли люди підуть, там дезінфікують столи. Якби хто дезінфікує поручні в маршрутках, якби хто там що оброблює, якщо водій сидить без маски, якби є температурний контроль. Ну, я взагалі не опасаюсь. А те, що вихідний день, ну. Бред. я цього не розумію, і більше моя частина знайомих теж не розуміє, тому може хтось ще підійде підтримати сьогодні цю акцію. Міський голова Дніпра Борис Філатов на своїй сторінці у Фейсбуці написав, що розглянути рішення Кабміну не можуть, оскільки немає можливості зібрати міську комісію з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Шановні підприємці, як заявив прем'єр-міністр, мери не можуть скасовувати те, що вони ввели. Я нічого не скасовую. Просто міська комісія ТЕП і НС захворіла і немає кворуму. Нагадаю, загальнонаціональний карантин вихідного дня запровадив кабінет міністрів 11 листопада. До 30 листопада на вихідних заборонили роботу закладів харчування, закладів культури, торгових центрів та спортзалів. Отже, пане Олександре, яким було ваше рішення? Ви зачинялися? І чи якщо ні, чи навідувалась до вас поліція? Смотрите, мы работали, мы работали в режиме, к нам заходят люди, мы имели право даже по распоряжению Кабмина работать на вынос, работать с собой, работать на доставку, поэтому наши предприятия вышли, и когда к нам заходили люди, мы не имеем никакого права ни юридического, ни физического, их выгонять из заведения, поэтому они, если хотели, присаживались в заведении, если полиция у них есть на то право, они считают, они могли прийти, людей выдворить, казалось, из заведения чтобы они не сидели за столами, и, там, я не, знаю, не заражали друг друга в эту субботу и воскресенье, а позаражали в другие дни. Полиция до вас приходила? А, да, пришла полиция, было в субботу вечером вы выписали протокол, ну, собственно, мы будем судиться, потому что мы считаем, что мы имеем право в том или ином виде работать, есть решение конституционного суда, есть конституционное право на работу, есть, в принципе, как логический вообще здравый смысл в том, что нам в четверг вечером только опубликовали решение Кабмина, и то тоже есть вопрос, насколько его юридически правильно опубликовали, всего лишь на сайте, потом там где-то вроде в курьере появилось, в пятницу или не появилось, это тоже есть много вопросов, поэтому, соответственно, у нас есть определенные юридические позиции, которые были проговорены с нашими юристами, и мы будем отстаивать свое право в суде на то, чтобы нас нет, то есть, понимаете, знаете, нас просто бьют там, экономической дубинкой, да, то есть нас просто штрафуют, то есть вместо того, чтобы поддержать малый и средний бизнес, окей, даже если вы придумали, что это вдруг спасет от коронавируса, то, извините, ну дайте нам хотя бы хоть какие-то стимулы, дайте работникам компенсацию за зарплату. Ну, в этой отрасли работают сотни тысяч людей по всей Украине, ну, да, даже, вот, читала ресторанная ассоциация, под миллион, ну, там, пускай кто-то кто там в теневой сфере, кто-то не в теневой, но сейчас не в этом суть, да, по факту. То есть дайте какие-то стимулы, дайте какие-то налоговые льготы, дайте компенсации аренд, признайте это форс-мажором, ну что угодно. Ничего не сделано, Пока только разговоры, но еще и приходит еще дубинкой. Давайте штрафы от 17 до 170 тысяч гривен. Хочу напомнить: то есть колоссальнейший штраф, который может после штраф убить все предприятие. Давайте еще штраф на предприятие. То есть оно и так не работает, и так обрезано, еще штраф, ну, чтобы вообще полностью уничтожить бизнес. И главный вопрос, который мы не понимаем: рестораторы, ради чего? Потому что на наш взгляд этот карантин выходного дня, к сожалению, не решает ровным счетом ничего. Никакая цепочка заболеваний за два дня не разорвется, потому что она может разорваться только за 14 дней инкубационного периода. Мы читали и вывчали у Фейсбуці комментарии рестораторов Днепра. Так, от вони зазначають, що їх обурило те, що от саме карантин вихідного дня ввели так несподівано, да. без попередження, і деякі ресторатори зазначають, що якби попередили раніше, вони могли б зробити якусь акцію, наприклад, для відвідувачів, щоб вони могли там прийти в п'ятницю або в якийсь другий день. А так, через це, що як ви сказали дубинкою по да. голові, вони і почали протестувати. Ви долучалися до акції протесту? Звісно, ми я брав участь і акції, Протестов возле обл администрации более того я потом зашел в рабочую группу где мы общались и с губернаторами и с народными депутатами на эту тему но они к сожалению только разводили руками вот более того мы потом устроили еще на выходных акцию открытый ресторан выходного дня на улице короленко мы накрыли столы взяли там пиццу роллы ну понимаете роллы тоже вроде да дорогая но мы этим хотели что показать это свежая рыба когда нам в четверг вечером опубликовали по Останову, ну, извините, есть сроки хранения, что если мы будем там замораживать, перемораживать, это уже не это качество, мы не имеем права это делать, и за пару дней она просто пропадет, и, и поэтому, ну, то же самое там касается мяса или там рыбы, которая идет в пиццу, там какой-то лосось, поэтому мы, конечно же, мы, мы просто это делали, потому что по факту мы, нам было или выкинуть, или, знаете, при, приготовить что-то на, на выходных, и хотя бы под открытым небом, где нам можно это раздать, и мы просто раздавали прохожим, раздавали людям, рестораторы сами пришли покушать, пообедать, ну, вот, вот так. Вот такая вот акция, которая показывает абсолютно без, без знаете, глупость в этом карантине, потому что если люди хотят собраться вместе, поверьте, они соберутся у, себя дома. Никто не отменил транспорт на выходные дни. Ладно, окей, да, даже не будем говорить про невыходные и транспорт. Хотя бы в этот, у нас карантин выходного дня, а почему у нас работает транспорт? Это чтобы люди спокойно сели в маршрутку, доехали к своему куму на выходных просто не в ресторан, а домой, и там сидели, отдыхали. Да? То есть, или как? То есть, какой вообще в этом смысл? Да, если в транспорте огромное скопление людей. В метро, если мы говорим про... У нас меньше, ну, там, Киев, Харьков, да? У нас в Днепре в маршрутках, в То почему мы его не отменили, чтобы действительно не было той самой мобильности, которая говорит Кабмин? Э -э Эта мобильность, она идет посредством транспорта. Потому что, ну, так люди на такси, большинство людей не поездят, да? Там, ну, пешочком, ну, тоже, ну, так недалеко походит. А мобильность, она провоцируется транспортом, а не тем, что открыто или закрыто какой-то магазин или какой то кафе. А когда транспорт работает, конечно, все ездят, все друг другу ходят. Ну, как бы, Який даже навіть в карантин выходного дня, непонятно. Без транспорту вообще карантин. В соцмережах ресторатори закликали відвідувачів прийти і їх підтримати. До вас на вихідні приходили ваші постійні відвідувачі. Так, да, к нам приходили на наші люди, які у нас кушають, і знайомі, і незнайомі, і. ну, узнавая, что мы работаем, приходили, поддерживали в действительности людей. Знаете, мы в наших ну, там, заведениях мы не увидели людей, которые там боятся, или которые пришли с протестом сказать, что ж вы тут это вот работаете, что ж вы открыты. Ну, потому что все, все понимают, что они как сидели до этого на столах в полтора метра, на продезинфицированных столах, все ходят в масках, в перчатках, персонал тоже дезинфицируется, туалеты дезинфицируются, то тут намного знаете, чистее, может быть, даже, чем у некоторых дома, знаете, вот, как они сами говорят, это не мои слова, да, вот, а тем более, чем там в транспорте в каком-то либо в других общественных местах, ну, в том же АТБ, там ну, много видели, чтобы дезинфицировали вот эти вот корзинки, либо там еще что-то, либо товары, которые все, все трогают, там, яблоки и все остальное. Ну, то есть, как бы, это, ну, есть у нас он, блогеры, которые ходили, следили за продуктовыми магазинами, насколько там происходит дезинфекция. И они все определили, что она происходит на очень низком уровне, и полы протираются, и корзинки, и все остальное, то, то что у них должно быть. То есть, достаточно много нарушений. Но их почему-то никто не закрывает, а закрывают вот тех, кого можно закрыть. Потому что большие сети могут огрызать Но ну, мало сьогодні бізнес как бы, не може в їх пониманні. Навірно, так. Ви слухаєте програму Тема дня на українському радіо Дніпро. Нагадаємо, сьогодні говоримо про те, чому підприємці Дніпра проти рішення уряду застосувати карантин вихідного дня, які наслідки може мати така поведінка, і чи є вона правомірною? І в нас у студії ресторатор Олександр Купрієнко. Ми в прямому ефірі наш телефон 096-347-1303. І хочу сказати, що 10 листопада за день до прийняття рішення Кабміном про карантин вихідного дня на сайті президента з'явилася петиція. У документі вимагали не вводити в дію карантин вихідного дня, а в разі його введення скасувати. За три дні петиція набрала 26 тисяч голосів з 25 тисяч необхідних. Тепер її має розглянути президент Володимир Зеленський. І у нас є. На Viber надійшло такий коментар чи запитання до вас. Це карантин вихідного дня, і він до кінця осені. Якщо порахувати, то це 6 днів. От не вже це так багато, і не вже це буде такий збиток для вашого бізнесу. Смотрите, ну во-первых, ми абсолютно уверены в тому, що це не буде 6 днів продовжуватися, Це буде весь карантин, який почався з марта, і ми із нього не виходимо в тому чи іншому виде, да, з різними видами ограничений. У нас карантин. ведем с марта и продлевается уже 4-5 раз. Нема, Конечно, так до мы абсолютно осени. уверены, что это не будет до конца осени, это раз. Второе, ну, вы смотрите, это 6 дней, но это не просто 6 дней. В выходные дни выручка заведения составляет там где-то от 40 до там, 70% у кого как, да. И отняв там большинство выходных дней в ноябре, мы по факту теряем там треть или там четверть, треть или процентов там 40, как минимум 50 своей выручки соответственно мы не можем платить зарплаты людей мы сокращаем людей потому что нет собственно смен у них да мы не можем заплатить полноценную аренду а никто нам от аренды никто нас не освобождает потому что нет никаких форс-мажоров нет никаких компенсаций мы обязаны заплатить налоги нас тоже от них никто не освобождает государство и так далее да кредиты у кого есть кто брал кредитные средства да они тоже их обязаны платить поэтому получается что знаете ну как бы севакуями брать, да ну, вроде что такое 6 дней. А по факту, если к этому, это то, о я говорю, если к этому нормально бы подготовили, дали бы компенсаторы финансовые, за, заранее бы предупредили, чтобы там все скоропортящие овощи, рыба, мясо спокойно пропустили, они а в четверг вечером опубликовали постанову и все остальное, то тогда это, может быть, не так бы сильно повлияло, и, возможно, бы тогда, ну, о окей, если бы там были бы полные финансовые компенсаторы, возможно, хотя логики в этом опять-таки медицинской нет, но возможно там бы рестораторы бы не, не так себя ввели, да, мы спокойно отсидели полтора месяца в марте-апреле вообще на полном локдауне и не было, если вы помните, никаких протестов, mm -hmm. никто там не открывался, никто не, потому что мы понимали, но это необходимость, да, ну, ну, здоровье, конечно, превыше любых там денег и, и, всего остального, и жизни людей, но когда это просто какое-то бессмысленное Тания, какая-то имитация борьбы с ковидом и не имитация борьбы с, с малым и средним бизнесом, а факту его уничтожения, то, конечно, мы тут возмущаемся, потому что нам кажется, что правительство просто его задача показать всему обществу, что вот мы, ну, мы хоть что-то делаем. Вот раз в две недели мы что-то э, сокращаем, делаем какие-то жесткие ограничения, оно там к чему-то приводит. Если оно ни к чему не приведет, и, к сожалению, так или иначе, ну, мы это прекрасно. Паніма знайомим, що це просто приведет локдауну. Просто тяжко, яку намагаються, але за счет людей і не, не даває ніяких компенсаторів. І ви згадали про карантин, який був в березні. Да. Ви взагалі ви значні збитки понесли? Чи ви вже оговталися після цього, чи до сих пір ще бі бізнес-ресторан не зазнає до сих да. пір убитків? Від... марта місяця ресторанний бізнес знаходиться на, в кризі. В серьезном, конечно же, все получили убытки и в марте и в апреле все было по-разному. Кто-то смог выйти хотя бы там в ноль, кто-то получил также убытки, потому что заведения не работали. И в мае они толком не работали, и в июне только по чуть-чуть начали работать. Там летники открываться, еще что-то. И только вот буквально пару месяцев мы поработали: август, сентябрь. Просто хотя бы имели возможность поработать полноценно, да, без ограничений по каким-то дням и часам. Да. И нас в октябре уже опять, говорится, прибили: да, там сначала до 12, потом до 10 вечера, теперь в вот выходной день. И это все очень серьезно сказывается. Ну, это второй вопрос, ведь еще первый локдаун на каких-то старых э, пожитках, так сказать, многие рестораторы пережили и понимали, ну, сейчас нам ну, пару месяцев пересидим, ну, там, люди, которые работают в этой сфере, понимали, ну, пару месяцев потерпим, и все будет нормально. А сейчас все понимают, что у нас впереди холодная, голодная зима, ковидная, которая на нас вообще могут закрыть на эти выходные дни, полностью закрыть вплоть до апреля месяца, да, потому что будет все время холодно, все время будет ухудшать этот вирус. И это абсолютная безнадея. И уже нет тех запасов, чтобы 6 месяцев со содержать заведение. А у работников, извините, ну, многие работники просто меняют сферу деятельности, ну, потому что они ну, уже бармены, официанты, повара, ну как они не могут работать, потому что они постоянно работают, у них мало смен, то есть они ну, не, не получают полноценных зарплат. И, и так далее. Опять-таки компенсаторов никаких нет. И поэтому ну, по факту это уничтожение отрасли происходит э бездумное, да, причем же самое ужасное бездумное, да. Вот. И я уже не говорю про какие-то там прямые дотации, которые есть в европейских странах, в Америке, да, в США, где просто платятся людям, работникам, платятся предприятиям, но если вы их закрываете, если вы их ограничиваете в работе, дайте им прямую дотацию. Даже этого нет. Ну, то есть и этого нету, я же не говорю, о том, что даже хоть какие-то льготы, хоть какие-то отсрочки по налогам, хоть какие-то отсрочки официальные по аренде, которые мы можем предоставить арендодателям нашим, да, и сказать, что ребята, ну, официально мы освобождены, да, давайте мы не будем платить. То есть это все на каких-то индивидуальных договоренностях с владельцами зданий. А владельцев зданий есть еще земельный налог, который им тоже не отменили. В марте сказали, там что-то месяц его не было, все, все, все остальное время он есть, и сейчас он есть. А им тоже надо этот земельный на налог за свое здание оплатить. вот то, тоже никто не, не отнимал, не, не убирал. Они говорят, так, а мы, ну и нам надо платить на, налог. Они тоже не могут убрать аренду, потому что у них есть свои обязательства перед государством. То есть, потому что государство все проблемы спихивает на бизнес и думает, ну как-то вот они продержатся. Ну как-то что там продержались, а вот полгода как-то вот с марта и еще пройдет. Так не продержатся. Ну просто будут на, на улице тысячи, десятки тысяч людей уходить. Потому что уходить-то в другие отрасли тоже особо некуда. Это же у нас был бум какой-то в других отраслях, да, люди бы спокойно там, перешли бы, там, стройкой как бы, не знаю, занялись, а еще бы чем-то, так некуда приходить. Но ну, есть общий экономический кризис, да, поэтому это просто люди, выкинутые на улицу в зиму, да, ну, это просто будет вести, собственно, к тем, которые сейчас, это просто будет оказаться очень таким слабым протестом, который был очень легкий и слабый, потому что если такое будет продолжаться месяц-два, то, ну, это будут голодные бунты, ну, в прямом смысле, ну, реально. Як написав на своїй сторінці мер Дніпра Борис Філатов, я нічого не скасовую. Ігнорування урядового рішення про карантин вихідного дня окремими представниками місцевої влади є неправомірними. Про це зазначив аналітик, юрист правозахисної групи Січ Віктор Філатов, тому що відповідно до статті 49 закону України про кабінет міністрів України. Акти уряду є обов'язковими до виконання, це означає, що вони мають розпорядчий характер і повинні виконуватися усіма суб'єктами, у тому числі органами місцевого самоврядування. І основна причина ігнорування місцевою владою карантину вихідного дня, як вважає аналітик, це бажання догодити місцевому бізнесу напередодні виборів або убезпечити власний бізнес від фінансових втрат. Представники місцевої влади, які активно займаються бізнесом, не хочуть втрачати прибутки. Окрім цього, на окрім цього, на ігноруванні рішення Кабміну можна зробити політичні дивіденди та сподіватися на підтримку виборців у майбутньому. О як ви вважаєте, це пов'язане якось з виборами? От як вважають аналітики? Смотрите, чи це і... просто так співпало? Смотрите, я думаю, що. Конечно же, есть какая-то, наверное, небольшая часть того, что есть там выборы у кого-то в некоторых городах, но ну, в том же Тернополе, допустим, никаких выборов нет, и, и там в ряде других городов, которые также отказались это признавать. да. А, поэтому, ну, какая-то часть есть, но, естественно, она небольшая, потому что, я думаю, что, понимаете, про, просто э, за, говорится, off the records, да, за камерами, ну, ты не встретишь ни одного человека, чиновника, врача, полицейского, который скажет, ну, да, это же очень важно, вы же убиваете, людей все понимают, что, что это какой-то процесс, который был придуман ради того, чтобы показать, что что-то делается, что мы там как-то боремся, да, потому что ну логики еще раз говорю в нем нету, там нет ни инкубационного периода, ну, он два через пять не инкубационный период у ковида, у него 14 дней инкубационный период изоляции, да, можно разорвать цепи, если человек больной, если он два дня не походил, а на третий пошел, ну, ничего не не получится. Все понимают, что в транспорте люди толпятся много больше, чем в кафе и ресторанах. Все, все понимают, что если надо собраться люди и так соберутся. Не в субботу, так в четверг. Не в субботу в кафе, так в субботу дома. И, и в так два далее. раза больше. Да, и в стабильный. два раза больше в душном помещении будут все дети отдыхать там большой компании, потому что чем в заведении. И так далее. Да? То есть не под камеры, это понимают все И все об этом говорят Просто кто-то об этом может говорить, как мы И говорим об этом в открытую Потому что это напрямую нас задевает И напрямую убивает отрасль Предприятие наших работников По факту выставляет на улице Кто-то это говорит, кто там при должности Просто э, за камерами ну, То же самое, что касается мэров Кто-то это об этом сказал открыто и не попаялся ну, Кто-то это просто молчит Но думает ровно та, так же само Ну, как бы, вот и вся история Як ви будете працювати цими вихідними і чи будете влаштовувати такі акції, як на минулому тижні? Да, так, я би ще хотів добавити по поводу? Mm -hmm. По политике, в смысле, это политика от министра здравоохранения Степанова, под которым уже по всем информациям должны увольнять в скором времени, под ним уже кресло шатается, и вот просто чтобы не уволили, он решил вот, вот такую вот штуку придумать, что типа мы вот все уходят на локдаун, вся Европа уже там, грубо говоря, локдаун, а Украина держится, да? И вот, вот, вот в, в этом как раз и, и была базовая политика, а не в том, что делают мэры. Мы планируем работать в таком же режиме на следующих выходных. Мы с вами продолжим разговор, у нас есть телефоны и Витама Вас, говорите. Добрый день. Добрый день. Ну, я, с, с какой-то точки зрения, я, я понимаю то, что это плохо для ресторанов, для всех, кто не может работать, кому отказали, не дали возможности работать выходной. Но с другой стороны, вы смотрели? Насколько увеличилось количество заболевших только за один день, за вчерашний. Почему-то э, вы говорите, вот похолодало. Дело не в похолодало, было тепло и все равно увеличивается и увеличивается количество заболевших. Насчет маршруток, о которых вы все время говорите. Теперь люди на надевают маски. Я сама на это смотрела, и езжу и вижу. Раньше не надевали, сейчас надевают. Это да. Нельзя так разговаривать, как вы. Хотя я согласна, вы должны требовать, чтобы вам возмещали. Тут я согласна. Я думаю, не только я. А насчет нашего мэра, да, у него выборы вот-вот. Он все будет делать для того, чтобы его выбрали. Я совершенно согласна с тем, что вы прочитали. Дякуємо вам, дякуем вам за активність за ваш телефонный звоночек. Вот, пане Александр, прокоментуйте, будь ласка, слова нашей uh, радиослухачки. Да, смотрите, я, конечно же, понимаю о том, что увеличивается количество заболевших, мы все это понимаем, и понятно, что здоровье жизни в первую очередь, мы ни в коем случае не ставим свои корпоративные узкие там отраслевые цели выше жизни людей, но вопрос в том, что еще раз вам скажу один простой пример, почему транспорт на выходной день, даже в карантин выходного дня никто не закрыл, для того, чтобы уменьшить мобильность и, соответственно, соприкосновение людей. А, а отрасли, это же не только кафе и рестораны, это все непродовольственные магазины, там, строительные, базары, все остальное. То есть, это, связи, не только там какие-то кафе и рестораны, где там кто-то ходит, это куча-куча магазинов, то есть, весь средний малый бизнес по факту был закрыт. Почему магазин с обувью закрыли, где там, извините, ну, зайдет один человек в час, а маршрутку и троллейбус и и метро в выходной даже день, даже не говорю о других, вот выходной день, когда надо уменьшить, никто не закрыл. Вот какая-то есть в этом, скажите, эффективность уменьшения мобильности, уменьшения контактов? Ну, конечно же, нету. Да? Поэтому это и есть политическая история. Да. То, что нам не, не возметили, но это само собой. Но тут вопрос даже не только в возмещении, а в том, что это не имеет никакого смысла. И, к сожалению, да, единственный способ, который придумали в мире, это в том или ином виде локдаун, да, то есть для того, чтобы полностью прервать цепочки и уменьшить это количество. И а любые полумеры вот как раз не работают. На вайбер поведомления від от радио вот он можливо вам краще все ж таки на выходных э, позачиняться, а чем потом сидеть зачиненными на локдауне, когда количество хворых збільшиться до 15 тысяч. Смотрите, вот мы как раз считаем, я не могу сказать за всех рестораторов, но очень популярная мысль, которую высказывается на телевидении и внутри нашего Сообщество, не только сейчас среднего малого бизнеса. давайте мы не будем, знаете, отрезать по кусочкам, мы там в октябре э, отрезали часы, там то 12, то до 10, отрезали какие-то отрасли, сейчас, сейчас отрезали часть отраслей на, на, на выходные дни, давайте мы просто закроемся на 2-3 недели, как это сделала вся Европа, то, то, под, точнее, под, подготовимся то, то, к этому, будет так, так это хотя бы будет иметь угу. смысл, а так мы просто мучаемся, понимаете, у нас вроде как и не локдаун, но по факту зарабатывать угу. никто не может. Потому он не работает на выходные дни, там, не работает по вечерам, если мы говорим про часть там, кафе заведений, да, э, в будние дни и так далее. поэтому мы абсолютно за то, чтобы просто закрыться на несколько недель, чтобы это хотя бы имело эффект, да, и если это будет, это хотя бы будет, ну, смысл. А сейчас это никакого смысла не имеет, просто оттягивают, извините, резину э, в надежде, что а вдруг что-то сработает, а вдруг сработает. Оно, к сожалению, не сработало, потому что нигде в мире не сработало. Ну, понимаете, и поэтому вот и вся история. На этих выходных вы сказали, вы працювати будете? Смотрите, мы планируем работать примерно в том же режиме, как и работали на прошлых выходных. Ви не спілкувалися там з іншими вашими колегами, рестораторами, як будуть вони працювати у Дніпрі, також? Смотрите, ну у кожного своя позиція, ну, многі настроєні. Ми, ну, во-первых, начнем еще раз з того, що ми маємо право працювати на винос і, і на доставку, абсолютно навіть по цьому постанові кабіну. Потому ми відкриваємося, працюємо, двигаємося, і якщо вдруг в нашій роботі будуть видны правонарушення для поліцейських, ну, это їх право составлять протокол, наше право їх оскаржувати в суді. Дякуємо вам, пане Олександре. Нашим радіослухачам нагадаю, що ми сьогодні говорили про те, чому підприємці Дніпра проти рішення уряду запровадження карантину вихідного дня і які наслідки це може мати. У нас у студії був ресторатор Олександр Купрієнко. Працювала ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Наталія Назор. Дякуємо вам за увагу. На все добре. Програма тема дня. на Украинском радио Днепро.